Давным-давно в стране далекой, в ночи тихой, как никогда, зажглась над куполом высоко та вифлеемская звезда. Под нею в ночь малыш родился, а девы чистый и святой. И Божий дух к земле спустился, и небо в мире все такое. Явился ангел перед Марией и возвещал в своих устах, что от нее придет Мессия и в мир узнает в нем Христа. Но в тайный час его рождения почти никто того не знал, что сам Господь явил спасение, он сына людям отдавал. Лежит младенец кротко в яслях, на время скрытый от людей. Лежит начаток благ и счастья, властитель будущих церквей.